Друзья, всем привет! Сегодня у нас уже 14 апреля, третий день у нас похолодание, сильные ветра. Вчера вообще ураганный ветер был. Вот сейчас сходим в сад. Спасибо, что смотрите меня и на Яндекс.Дзен, и на YouTube. Подписывайтесь. Мне это очень приятно, друзья. Даете советы какие-то. Тоже мне идет это все на пользу, как говорится. Что я знаю, сама делюсь с вами. Что не знаю, беру на вооружение. Вот. Вчера у нас целый день проливной дождь шел. Вообще прям нельзя было выйти даже. Я вот сбегала до теплицы, и хорошо, что я туда сходила. Сейчас я вам покажу, конечно, что там произошло. Вот, занимались, да и практически ничем не занимались. Обед приготовила, немножко там пошила. Как говорится, дождь нам сделал выходной. Ну, отдыхать тоже надо, хотя я не люблю много. Вот уже, как говорится, належались на диване, хочется опять работать, идти. Но пока вот такая вот погода. Вот сзади меня Кузя гуляет. Ой, пить захотел, да? Пить. Ой, господи, покушал он. Вот так вот все сыро, но зелено. Вот. Люблю, конечно, когда вот эта пора все распускается. Всем понравился этот кустик форзиции желтый. Да, я его попробую размножать. Может, начеренкую. Вот я показывала вам, пришпилила я там веточки. Вот здесь я уже, как вам говорила, я посеяла семена однолетних цветов. Хорошо, что успела тогда до дождя такого сильного. Надеюсь, сейчас пропитается и семена взойдут. Не убрала я там еще корешки, потому что ходить-то грязно. Вот у меня с зимы клематис зашел. Вот здесь я пересаживала один кустик, а это, видно, калина взошла. Тут еще вместе. Вот надо ему опорку дать. Один здесь. И вот еще прям сколько их тут вот. Вот и на эту вот опору мы сделаем. Виноград пока еще не оклемался. Я не знаю вообще вот этот вот, что с него будет или не будет. Ну, если что, мы его уберем. Здесь сделаем сетку, и будет плестись клематис у меня. Так, сколько градусов-то хоть? Ой, все сырое, все страшное. 7 градусов у нас. Тюльпаны набирают свои бутончики. Такая красота. Да, спрашивают про этот забор опять у меня, друзья. Да не будем мы менять соседний забор. Это сейчас на тот забор мы покупали металл на 50 тысяч, а это опять на соседний покупать. И цены-то за полгода выросли. Это нам сколько? 65 тысяч надо опять на него. Пока это у нас второстепенное. У нас самое главное сейчас ремонт будет все-таки в доме. Крыша, вот вчера дождь был, немножко у нас опять подтекала на кухне крыша. Так, ну идем дальше. Ветерок немножко стих. Ой, распустилась у меня вот алыча. Здесь вот кустик алычи. Все, сыро, наверное, целый куб набрался воды. Абрикос еще продолжает цвести у нас. Хотя уже много что осыпалось на улице. Пасмурно, темно. Ну-ка. Ну, не полный набрался, значит, не такой сильный дождь. Он просто вот постоянно шел с ветром. Вот. Лучок зашел хорошо. Может, и морковь зайдет. Пока я еще не вижу. Хотя, может быть. Ух ты, теплица-то моя вся засыпалась. Вчера я в обед вышла, пока между дождем, и смотрю, у меня вот здесь вот дверь открытая в теплицу, представляете? Ее ветром колыхало, и открылся
Вот этот вот, ну, ручка открылась она. Вот так вот она срывается. Вот, мне пришлось тут ведра с водой поставить, хотя бы что-то прикрыть. Вот, и внутри я там завязала на веревочку даже, потому что туда дождь прям нахлестал. Вот, и там поставила ведро. Так, здесь вот крот, свежая земля. Прогулялся, вот ветер опять поднимается. Ой, черешня-то цветет. Ой, как хорошо. Это самое раннее у нас. Будет, конечно, если завяжется, то в этом году побольше. В том году я маленькую корзинку собирала. Очень вкусная, сладкая. Уже в мае будет она. Вот, а еще одно дерево там вот побольше у нас. Она попозже. Давай, давай. Конечно, сейчас зайдем в теплицу. Вот остается гулять только по своим огородам, по своему участку. Хоть столько у нас периметр почти 90 метров. Вот и есть где прогуляться. За эти дни я такой километраж наматывала по 5-6 километров у меня. Вот если телефон у меня идет со мной, шагомер, вот такой вот километраж наматываю. Так, ой, здесь у меня тоже, вот как видите, сюда залило от дождя. Вот, перчик мой закрыт, но здесь хотя бы 12 градусов. Сейчас я нарву зелень нам. Хочу нарвать редиски. Вот эта редиска Дуро краснодарская. Вот посмотрите, какая у него ботва большая по сравнению с селестой. Если у селесты немножко вот такая вот маленькая ботва и большая редиска. Ну здесь же наоборот все. Ну тоже наросла. Где-то у меня тут были крупные. Вот. Сейчас сходим в магазин с Сашей за огурчиками. Огурцов-то у нас еще своих нету. Вот. А зелени очень много. Ой, посмотрите, какой у меня шикарный укроп. Шикарнейший, пушистый. Вот, это сорт аллигатор, друзья. Это что-то. А это мои семена были. Вот, собранные. Я уж не знаю, какой тут сорт у меня. По-моему, все-таки это с улицы местный был. Такая вот красота. Так, что тут у меня еще редиска. О, какая большая, хорошая редисочка. Ну, уже можно тут выдергивать ее. Редиски наши. О, какая хорошая. Вот хорошая. Так, ладно, первый ряд. Вот нам хватит столько. Задний ряд пусть растет. Томатики увеличиваются. Вот какие уже. Ладно, зато в такую погоду им завязываться хорошо. Вот. Начеренковала я еще себе мультифлоры. Так вот, почти со всех кустиков. Вот этот вот у меня только отрастает. Еще горшочек белый. У меня перлит закончился. Ну, может, я в землю прям сделаю. Так, что у меня тут? Это у меня еще рассада июньской капусты. Вот сразу как подросла. Так, и трава тут растенная. Так, что с огурчиками у нас? Огурчики закрытые стоят. Ну и будут стоять. Так, все нормально. Я их опрыскала раствором луковой шелухи. Друзья, это для профилактики заболеваний. Тоже обычные делают раствор такой. Ну, можно в интернете почитать. Огурцы растут. Хоть и не зацвели. Вот уже маленькие огурчики есть. Сейчас бы им теплую погоду. Они уже дошли у меня до дуг. Открывать бы их, но пока холодно. Ладно, еще один день постоите закрытые у меня, а потом я все открою.
Вот. Не хочу пока открывать, холодно. Вот закрытые они растут, когда... Так, перец тоже не буду открывать. Так, здесь у меня уже удобрение почти готовы из травы. Я немножко добавила сюда перегноя и золы. Будет как комплексное, но оно вот уже начало бродить у меня. Хорошо. Отлично. Так, сейчас здесь еще посмотрим перец. И тут салат не надо нарвать. Вот так вот. Перчик мой стоит. Так, давайте. Ой, какой салат-то. Обалдеть. Вот это да. Вот одна розеточка, друзья. Посмотрите, какой шикарный куст салата. А мне больше и не надо на сегодня. Вот один кустик вот такого салатика. Очень любим витаминный салат. Сейчас пойдем в ту теплицу. Вот. Сходим. Вышла из теплицы. Кузя, ты везде за мной. Ну-ка, уходи отсюда. Уходи. У меня тут ягоды зацвели. Самые ранние. Кузя, ну-ка, уходи. Это вот который я... Ну ты посмотри, что, а? Я его угоняю, он все равно идет. Уйди отсюда. Уйди. Ранние альба. Вот даже уже завязались ягодки. Вот. Но это я больше на размножение взяла, конечно. Посмотрю сначала, какие ягоды. Потом буду размножать. Вот эти листики плохие, конечно. Так, а это у меня Елизавета. Елизавета пока нету цвета. Вот ходить-то грязно уже все. Саша, говорю, буду на дорожках траву выращивать, чтобы когда сыро ходить спокойно было. Вот по такой траве. А по земле пройдешь, то посмотрите, что тут у меня. Какие каблуки. Ужасно. Ужасные. Вот по такой траве-то хорошо ходить. Да? Мокрая, конечно, трава. Потом ее косить будем. Так, ладно. Дойду до капусты. Капустка зато стоит хорошо. Ей благодать такая погода. Вон как она поднялась. Отлично. Отлично. Вообще красота. Вот. Лучок и чесночок. Это я иду по траве, тут хорошо. Не так сыро. Ой, не так грязно. Так, клубничка моя. Никого нету. Такую погоду кто же выйдет-то? Так. О, лучок всходит мой тоже. Это мои семена. О, даже вылезли. Или их выклевали. Тут птицы. Надо так затолкать их. Вот. Зато трава не дремлет. Так, вот сейчас посмотрим мою картошку, друзья. Вот целый ряд. Если видно вам вот этот вот. Вот, которая рассадная картошечка. А это поле, которое посадили. Тут еще даже и не слыхать ничего. Так что разница-то должна быть. Так, здесь я свеклу сажала. Но свеклы пока еще всходов не видать. Так. Идем назад. Идем назад. Вернулась назад. Вот такой лук. После дождя все огромный. Многолетний лук. Отлично. А салат-то какой? Салатик-то уже.
Все взошло. Отлично. Укропчик лезет. Так, а тут что-то за цветочки у меня тут налетели. Это все с абрикоса. Так. Здесь мне самое главное сейчас проверить надо температуру. У меня же тут рассада стоит дынь и арбузов. О, по пути капустка поздняя. Посмотрите, как выросла. Отлично. Надо же, даже сухая ее полить надо сейчас. Ну, вообще рассаду, конечно, я хотела прийти поливать тут. Эксибишн уже надо постригать. Ой, вот вчера ветер сильный был. Смотрите, как размотала теплицу. Вот грунтозацепы, хоть они и метровые, но они тонкие. Тут ходуном ходила теплица, конечно. Ужасно. Это что-то так страшно было. Я думала, улетят теплицы мои. Они обе ходили ходуном от ветра. Как-то еще надо, что ли, укрепить. Вот. Так, лучок-то скоро высаживать тоже будем его. Хорошо подрос прям. Да еще, наверное, его один разок подстричь. Тут уже петуния у меня еще набирают цвет. Но это уже большая. Хорошо, ее можно уже не формировать. Вот как почувствовали себя хорошо все сразу. В горшочках, так скажем, земли много дали нам. Так. Вот одна. Только вижу что-то. Это вот, наверное, розовые. Вот какие-то у меня были. Вот сорт один какой-то больноватый. Не очень. Так. И одна у меня тут вот еще подвесном. Таком маленьком. Так, сейчас посмотрю. Градусник сюда принесла, ведь я. Все закрыла клеенкой. Вот. Рассадка-то моя. Ну, более-менее тепло. Ну, как? Не очень-то тепло. 12 градусов. Ой, ну еще одну ночку простоите. Чё, не хочу я их домой нести, конечно. Не хочется мне туда-сюда таскать. Вот это вот, это, арбузы и дыни. Так-то их много у меня. Ну, думаю, переживут, укрепятся. Вот какие-то не взошли даже вот здесь вот. Хоть и были пророщенные семена. Ладно, все нормально, надеюсь, тут. А ночью у нас было всего... Ночью было всего 7 градусов, друзья. Вот такая вот температура была. Ой. Так, вот здесь я вчера завязала. Сейчас я все развяжу тут. Вот так вот все промокло тут у меня. Нахлестал дождь. Так, стульчик куда-то убрать надо. Так, здесь мои растишки. Так, здесь все-таки листочки-то подгорели тогда. Ну ничего, гибискус, давай выживай. Бедные коли усымаются в этих маленьких у меня стаканчиках. Что-то все побледнели. Но вот этот красный он должен быть. Это зеленый, это тоже зеленый. Скоро высадим мы вас всех. Да. Он как мультифлоры вырос. Вот. Ничего, вроде стоят все, да? Решила открыть рассаду. Все-таки свет будет подходить, а то будут вытягиваться у меня вот эти вот дыни и арбузы. Что под укрытием, что в принципе так температура почти одинаковая. Так что пусть стоят. Дышат, ветра нет сегодня такого сильного. Все спокойно. Вот. Кузька, ты мне помогаешь? Сейчас я еще... Кузя, сейчас пойдем домой. Да я лук нарву еще. Сейчас перышки немножко нарвем. Нам много-то не надо. Так, понемногу. Вот у меня целая корзина
витаминов, друзья. Вот. Вот такой обход сделала, друзья, вместе с вами. Что будем делать попозже, все покажу. А на сегодня пока-пока.